Всегда наступает счастье, наступает неумолимо. Тогда, когда нужно прощаться, когда трудности неодолимы, когда холода и вьюга, когда пасмурно, дождь и грязь, когда ненавидят друг друга, когда исчезает страсть, когда умирают люди, когда среди людей вражда, всегда было счастье и будет, и в общем-то есть всегда. Всегда есть такое место, воздушное, как пузыри, не где-то, а повсеместно, снаружи есть, есть внутри. Тут главное не поломаться и, к счастью, внутри не остыть, скрипеть и болеть, но держаться, ведь счастья не может не быть. Пусть трудности неодолимы, не нужно с надеждой прощаться, все сбудется, все поправимо, всегда наступает счастье. И еще одно стихотворение, конечно.